Ребята, всем привет! Димон Днестр. Репортаж о том, что сейчас на Днестре в онлайне. Сейчас 15:27. Вчера приехали в 6 вечера на рыбалку. Было воды, но было вот так нормально воды. Вот моя рука, да? Вот так нормально было воды. Ну, вот это все было в воде. Мы как бы тут не первый раз. Воды было очень нормально. Ну, не скажу, что прям вот идеально, что, ну, как бы немножечко, может, не так, как сейчас, но была вода. Сейчас мы зашли. Так проверить, что сильный ветер, мы сейчас не рыбачим вообще. Мы все удочки повытягивали. Воды нету. Где вода делась? Ее просто нет, воды. Мы были в конце августа здесь, рыбачили. Было воды нормально. Воды было нормально. Ну, как обычно. Под берег. Сейчас нету ее. Представляете, как она ушла сейчас? Сейчас, наверное, какие-то снасти можно бы подоставать пойти. Потому что их, ну, реально, столько воды ушло. У нее такой первый раз. Мы рыбачим регулярно на Днестре, в маяках. Но я такой первый раз вижу, чтобы так сильно вода ушла. Ребята, чтобы вы понимали, мы вчера, когда приехали, о, вон ножик какой-то валяется. Можно достать будет. Ножик, а ну дай. Кто-то потерял. Наверное,